Всем доброе утро. Миланка на завтрак попросила сегодня вот такие вот круассанчики с ванильным кремом и чай. У нас сегодня логопед. И мы будем сейчас уже заниматься с логопедом. Ой, так много крема, вкусняшка. Сейчас сделаю чай и круассанчики. Всем доброе утро, всем приятного аппетита, кто кушает вместе с нами. А я себе делаю еще на завтрак вот кашу, про которую я говорила. Заливаю просто кипятком, это с абрикосом и черносливом. И где-то на 3 полные столовые ложки крупы я где-то около 200 миллилитров кипятка наливаю, даже чуть-чуть меньше. Тут уже в зависимости, насколько любите, чтобы каша была густая. И совсем чуть-чуть, буквально чайную ложечку или полстоловой ложки сахара я добавляю. Можно мед, но мне нравится сахар. Так, каша тоже у меня сейчас пока настоится. Минутки 2. И у нас вот такие слоечки с корицей и сахаром. Еще порезали щербет с арахисом. Тоже, кстати, очень-очень вкусный. Всем приятного аппетита, кто кушает вместе с нами. Милана, ой, Милана, читаю тут артикуляционная гимнастика. И говорю, Милана, хотела сказать, Милана, бери свою папку, пожалуйста. Где ты, Милана? На, сложи в папку свои кругляшочки. Только тут монтирует видео. Миланка сегодня занималась логопедом. Убирай. Макс, посмотрите. Король. Король. Принцесса. Нет, королева. И зерненький. Учи. Да скажи, не хочу я. Да ты читай там. Ой, Максик. Так, это так, это так, это так. Макса урок, ребята, Макса урок. Ты мой хороший, ну почему ты такой хороший? Ну почему ты такой хороший, такие у тебя лапки. Ну, Макс, ну разве можно быть таким хорошим котом? Нет, скажи, нельзя. Макс. Ну, Нет? можно, Но нельзя. но нельзя, да. Но мне можно, все. Так мне нравится вот эта пижамка, мы ее заказывали в интернет-магазине «Мой любимый Василек». Какая красота вообще, приятное Здесь качество. кармашек. И уже, по-моему, нет сейчас, правда, на сайте их, но много других новиночек. Пижамы очень нравятся. Я сейчас хочу доделать видео на канал Мими Шоу. И, ну, Лике надо уроки делать, не пойдет. А мы с папой прогуляемся в магазин, там надо продукты купить. И хотим зайти в магазин. Но я не знаю, правда, тут мебельный магазин есть. Далеко не будем никуда ездить. И хочу посмотреть камины, какие есть. Я все-таки уговариваю на камин. Дело в том, что как бы у нас все за камин, но папа наш хочет большой какой-то. И он говорит, что если купить сюда маленький, то потом как бы, ну, он не подойдет, допустим, в более большую площадь. И вот сейчас хотим все померить. Макс, ты чего? Хотим померить сюда, какой размер нам в комнату подойдет. И какой, если вот, допустим, ну какой папа наш хочет камин, размер посмотреть. В общем, пойду я монтировать и вместе с вами сейчас зайдем в магазин, посмотрим камины. Я надеюсь, что в этом мебельном магазине будут камины. Нет, Макс, не будет, ты думаешь? А я думаю, будет. Матрешка. Мы вчера были в магазине, Миланка увидела в магазине матрешку и попросила купить, но она не знала, что она у нас есть вообще. Да, ребята, там было 10. Там была большая матрешка, Да, да, и 10. в итоге, ну, как бы получается 10 матрешек. А здесь у нас 5 матрешек, и я сейчас покажу. Давай, ну у нас она, такая смотрите, блестящая, да. Да. Здесь вот такие кругленькие штучки. Давай, Раз, Милан, это показывай своих матрешек. Раз, мама.
Ну, папа. Это папа с ресничками накрашена. Нет, это мама, а это детки, наверное. Да. И еще. Вообще малышка. Малыш, смотрите. Малыш такой. Получается 5 матрешечек. Сейчас мы зайдем в магазин. Здесь мебельный, правда, магазин. Но я думаю, здесь, если я не ошибаюсь, я даже видела здесь камины в продаже. И мы сейчас посмотрим камины по размерам. И, кстати, еще хочу диваны посмотреть. По размерам и, в принципе, вообще, что есть в наличии. У нас на улице такой мороз, где-то минус 20. На улице, конечно, такая... Камины закрыты. А, где? Ну, со стороны посмотри, вон прямо. Где? Вон, Real Flame. У нас на улице такая красота, знаете, все заснежено. А, слушай, я еще диваны хочу и столы Пойдем посмотреть посмотрим, обеденные. конечно. Смотрите, вот такой вот диванчик. Но он маленький, да? А цвет симпатичный. Здравствуйте. Премиальная ткань, Ага. фабрика БОСС. А он В раскладывается? чем премиальность? Она водоотталкивающая. То есть, если жидкость попала, капельками собирается, она не успевает внутрь. Здесь, во-первых, титановые направляющие, что увеличивается. А, вот так Здесь раскладывается. система релакс есть. Фиксируйте Ага. посадочную часть в эту гнезду. И она, посадка побольше, да, увелилась, да. То есть полулежа Ага. можно отдыхать. 30% дополнительной глубины. Ткань приятно. Ну, Подушки удобно, формованные, их взбивать не надо. То есть Угу. полностью раскладка, самая легкая, самая надежная. Мгм. Цвет Здесь красивый идет очень. усиленная пружина. Усиленный пружинный блок. Ага. Запаянные латексные стаканчики. Слой пены Босфлекс в 2 раза выше. Угу. То есть если сравнить обычный диван и Ага. Босс. Вот о чем я говорю. Пена Босфлекс в 2 раза выше. Мгм. И итальянская пружина запаянная в латексные стаканчики. Мгм. Для здоровья позвоночника. То есть он через год, через полгода у вас не просядет, ям не будет, и удобно спать. А вот эта скидка, это как бы образца вот этого дивана, именно с зала или нет? Нет. То есть можно на заказ Да. новый диван Еще к тому же, заказать? плюс к нему сейчас идет стол в подарок. Ух ты. Слушай, цвет красивый, да? И качество мне нравится, приятно. Тут еще подарок оказывается. Ага. То есть очень удобно. Гости пришли. И цвет стола можно выбрать. А какие цвета еще есть? Крафт табак под натуральный цвет подарок. Раскладывается классно тоже, да? Это А светлый плита, есть она- цвет? Да, вот самому есть. А, вот такой вот, да, по дереву? Да, светленький. Угу. Эта плита обработана, она не царапается, Угу. влагостойкая. И вот сейчас стоят делать плотнее, вот они. Да, вот это скатерть. И от себя. Металлический конструктив, 2 года гарантии на стол. Мгм. А на диван у вас будет 3 года гарантии. Вот, еще вот так. Это одно целое, да? Да, вот от себя. Такой как журнальный, да, Ну, получается? да, получается, А можно, смотрите, кстати, сейчас Прикольно. выбрать. Вот раньше вот просто стол трансформер в подарок, а сейчас можно выбрать либо журнальный, либо Мгм. вот такой вот стол. Угу. Смотрим камины. Слушай, ну этот маленький, да? Да? вообще, они тоже Ну такого вот, плана смотри. встраивались. Вот такой вот. А вот хотела как метровый, раз да? спросить, а где посмотреть портал? У вас в наличии нет, да? Ага. Сколько он будет, а сколько он с порталом будет стоить? Вот такого плана. А смотри, это не маленький, нормальный Ну, портал? метровый вообще маловато. Сказать можно у вас вот больше? Допустим, нам надо 1,20 метр 20. Ну, ача? Да. Нет, ну ача не стандартный, конечно. А, стандартная? А мы видели, да, по-моему, побольше? Ну, нету, значит. Ну, метр тоже или маленький? Да нормальный метр. Симпатичненько. Ну, у нас там рассчитано на А 1,20 именно м. дрова или у вас может быть сапфиры? Ну, вообще больше нравятся дрова, а сапфир это пока... А, вот они, да. Просто там есть более большие. Не, ну этот более такой натуральный как-то. А такие есть побольше, да, размеры? Метр Да, двадцать? да, да.
Ну, это совсем на камин не похож, как телевизор. Ну да. Нет, ну это один из одной модели представлено, а есть вот такой же, вот как вы смотрите, с дровами, только он длиннее. Там Что их такое несколько еще? размеров получается. Есть и очаги 33, это 26, а 33 тоже Ладно, сейчас что? здесь не представлен, но Мгм. Нет, там мне в плане, что маленький не нравится, а. Как он По внешне. стилистике. Китайчики Ага. тут есть. Вот тот, да, больше всего понравился? Да? Ну, у нас вот просто ниша как раз поднимается. А нам не Ну, не надо? под него, Подожди, под а нам метр что, не 20. надо будет портал? Он будет все сделан уже портал. Ну, я Он будет знаю. встроен. Ну, из мебели сделают портал этот, Угу. и туда просто он вставляться будет. И все. То есть, по сути, сейчас... Портал нам не нужен вообще. Зашли сейчас в ленту. Смотрите, здесь такие же, точно такие же носки, как в фикс-прайсе. Но здесь они стоят 179 рублей. Тоже вот размер, обращать внимание на банке, указан размер. Вот 42-43, есть вот 40-41. Но в фикс-прайсе они намного дешевле. Но здесь вот в баночке черного цвета носки, обычные, самые обычные классические носки. Но здесь 179 рублей. Мне Милана сегодня сделала вот такие вот бусы. Смотрите, какая красота. Макс, ты чего? Такие вот бусы. Резиночки у нас уже практически закончились, но мы еще не заказали, не купили. И Миланка делает на Новый год, подарили ей вот такой набор. Здесь можно делать разные браслетики, бусики. И вот Миланка сегодня делала. Что касается камина, мы сегодня будем читать отзывы о камине, потому что нам предложили такую интересную новиночку. Но этой новиночки, этого камина именно не было в наличии. И вот нам сказали, в каком торговом центре есть. Поэтому на днях нужно будет поехать посмотреть, как он выглядит. И, может быть, заказать сейчас как раз 20% скидка до 14 февраля. И, может быть, если нам понравится, да, мы на него посмотрим. Размер вроде бы нас устраивает, то, может быть, мы его возьмем. Диван мы уже почитали, который мне понравился. Вот этот вот цвет индиго, зеленый такой, ну, он голубой, синий-зеленый такой цвет, красивый. Но отзывы, конечно, честно сказать, не очень. По качеству не очень. Прочитали именно этот диван. Да, он дизайном нравится всем. Да, он проминается через 2 недели. По качеству ткань говорят, что Через 2 недели уже она вся в складках, в общем, растягивается очень быстро. Диван буквально в течение месяца проваливается. Не хотим. Хотя там очень много заманчивых предложений. То есть к этому дивану еще, как я уже показала, стол. В подарок идет трансформер, то есть он из журнального превращается в обеденный на 8 человек. И это в подарок. Плюс на сам диван 50% скидки. И плюс к этому дивану ты можешь заказать пуфик такой, знаете, большой. Я не помню, показывала я видео или нет. То есть там получается такой пуфик. И он получается не 10 тысяч, а 5 тысяч. В общем, очень много таких, знаете, заманчивых предложений. Но мы пришли домой, быстренько почитали. Отзывы не очень, поэтому он однозначно вообще отпадает. А камин мне очень понравился, будем сегодня изучать, еще читать про него. И на днях, может быть завтра, если завтра поедем, пощупаем его, посмотрим, как он выглядит. И уже будем думать, и может быть даже возьмем его. Ну а на этом наш влог подходит к концу. Всем до завтра, всем пока-пока.